Сальса Роэда де Кассино – кубинская разновидность известного латиноамериканского танца. Исполняется она парами в движении по кругу. Такой хоровод собрался в центре города не случайно. Около сотни севастопольцев пришли сюда принять участие во всероссийском флешмобе. В нашей школе выпала такая честь организовывать это мероприятие в Севастополе. Дальше мы это видео, которое мы снимем, танцуя сальсу, мы отдаем в единый центр, куда сливаются все видео со всех городов страны СНГ. И э, потом делается общий ролик с участием всех городов. Все больше и больше людей увлекаются этим танцем. И мне приятно, что Севастополь занимает лидирующее место. В акции приняли участие люди всех возрастов. Для тех, кто решил приобщиться к танцу сальса впервые, организаторы провели мастер-класс. Опытные же танцоры демонстрировали свое мастерство. Танцами занимаюсь около 30 лет. Начинал с бальных танцев. Хотелось научиться танцевать венский вальс, потом начал заниматься аргентинский танго, сальса и другими латиноамериканскими танцами. В прошлом году подобная акция проводилась впервые. Тогда ее приурочили ко дню сальсы, который отмечают 17 марта. Однако в это время погода еще не располагает к исполнению танцев с таким знойным характером. Для того, чтобы танцоры вновь не исполняли пироэты в куртках и шапках, мероприятие перенесли на апрель, ближе к Международному дню танца. Сегодня я пришла с позитивным, замечательным красочным настроением. Вообще для меня танец это жизнь, это драйв. Здесь полная импровизация, абсолютно. Ты должен пробовать пытаться читать мысли партнера, скажем так, чтобы танцевать очень красиво. Потому что Саси ничего нельзя запланировать. Это позитивный танец, это энергия, это жара. Главное, это, наверное, расслабиться и получить удовольствие ну и конечно слышать своего партнера потому что однозначно это парный танец в севастополе в общероссийском флешмобе приняли участие несколько десятков пар <музыка> <музыка> наталья данилова павел красиков все в информбюро.